Здравствуйте, ребята! Я рада приветствовать вас на уроке русского языка. Прежде чем начать наш урок, я хочу предложить вам прослушать любимую песню из наших мультфильмов. Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг ведь не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг ведь не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Ребята, как вы думаете, о чем мы сегодня с вами будем говорить на уроке? Я прошу вас расшифровать данное слово. Раджуб. Что это значит? Правильно, это значит дружба. Дружба – это близкие отношения, основанные на взаимном доверии, привязанности и общности интересов. Тема нашего сегодняшнего урока – дружба – это дар, а грамматическая тема нашего урока – однокоренные слова. Ребята, вы сегодня узнаете, что словообразование – это раздел науки о языке, который изучает состав слова и способы образования новых слов. Вы научитесь различать родственные слова и формы одного и того же слова, различать однокоренные слова и слова с амонимичным корнем. Каждому человеку нужен друг или подруга. Не обязательно иметь много друзей. Пусть это будет один друг. Главное в дружбе – верность и готовность прийти на помощь. Корень слова. Корень слова – это главная, значимая часть слова, в которой содержится основное лексическое значение. Например, друг, подруга, дружба. В этих словах корнями являются такие корни, как друг. В слове подруга тоже корень друг. В слове дружба – друж. Однокоренные слова имеют одинаковый корень, но разные лексические значения. Дом, корень дом, домик, тоже корень дом, домовой, домашний. Обратите, пожалуйста, внимание, здесь эти слова имеют разные значения, но у них общий корень. И эти слова являются однокоренными. Необходимо различать однокоренные слова от формы одного и того же слова. Ребята, однокоренные слова имеют одинаковый корень, разные основы, разное лексическое значение. А формы одного и того же слова, они имеют одинаковый корень, одинаковую основу и одно лексическое значение. Давайте мы с вами сравним. Здесь даны слова береза, березовый и подберезовик. Выделим корень берез. Выделим основу этих слов. Основой слова является часть слова без окончания. В слове береза основа берез, а окончание. Березовый основой этого слова является березов, окончание. Подберезовик основа слова березовик. У него, ребята, нулевое окончание. Вы видите, что основы в этих словах совершенно разные. Это однокоренные слова. В слове береза, березы и березы. Корень берез, а окончание. Основой этого слова является береза. Березы. Основа тоже берез. Березой тоже основой является слово берез.
часть берез. Мы с вами видим, что здесь у них одинаковые основы. Эти слова являются формой одного и того же слова. Также мы с вами должны уметь научиться различать однокоренные слова от амонимичных корней. Корни, которые пишутся одинаково, но имеют разное значение. Вода, водяной, водичка. Эти слова имеют корень «вот». Водить, водитель. Эти слова тоже имеют корень «вот». Посмотрите, слова первого ряда имеют отношение к слову «вода», а слова второго ряда имеют отношение к средствам передвижения, к словам «водить», «водитель». Мы видим, что у них совершенно разное лексическое значение в этих корнях. Такие слова называются амонимичными корнями. Итак, давайте мы с вами закрепим нашу сегодняшнюю тему. Мне бы хотелось, чтобы вы отметили в графах «да» или «нет» ответы на следующие вопросы. Итак, что такое корень слова? Корень слова – это общая часть родственных слов? Вы согласны с этим? Да, правильно. Следующий вопрос. Какие слова называются однокоренными? Слова, образованные от одного корня, называются однокоренными. Да или нет? Да. Однокоренные слова имеют общую часть? Правильно, имеют. Они имеют одинаковый корень. Да. Однокоренные слова не близки по смыслу. Правильно, они не близки по смыслу, потому что они имеют разное значение. Да. Как выделить корень слова? Нужно подобрать однокоренные слова, чтобы узнать, каков у них корень. Правильно. Дружба, дружбе, дружбу – это однокоренные слова. Нет, это не однокоренные слова. Это слова, являющиеся формой одного и того же слова. Значит, этот ответ неверен. Замечательно, ребята. Вы закрепили свои знания по теме корень. Теперь бы мне хотелось предложить вам поработать по программе Quizzes. А сейчас давайте поиграем. Найдите лишнее слово. Горка, гора, горный, горевать, пригорок. Правильно, лишнее слово горевать. Проверим наши знания. Молодцы, вы справили задание. Следующие слова. Маленький, малявка, маляр, малыш. Какое же слово здесь лишнее? Маляр. Правильно. Отлично. Следующие слова. Река, речной, речушка, речник, речь. Лишнее слово здесь речь. Хорошо. Следующие слова. Купить, купец, купальник, покупка, покупатель. Какое же слово лишнее? Правильно, купальник.
Отлично. Давайте посмотрим, справились ли мы со всеми заданиями. Настроение у нас отличное. Угу. Как видите, ребята, вы полностью на 100% справились со всеми заданиями. Я очень рада, что мы с вами сегодня плодотворно поработали. Я надеюсь, тема урока для вас понятна, и вы сможете применить свои знания на практике. Всего хорошего!